здесь, пока покурю. Не переживай, это у меня зажигалка такая. Это сигналит о том, что у меня газ закончился. Она была большая. Да, я такую огромную зажигалку ношу. Вот я наконец-то к тебе пришла в 2 часа ночи в аквапарке в этой гробовой тишине. Ты могла пукнуть там? Я ж твоя принцесса. Отлипни, подожди, не спеши. Я хочу с тобой разобраться. Я вся во внимании. Но я тебе притащила кое-что. Лошадь. В аквапарке? Да. Она даже фыркать может. Мне показалось, она большая. Блин, на, покорми ее чем-нибудь. На, давай. Слушай, она при тебе так тихо кушает. Она просто умничка. Знаешь, что меня смущает? Меня смущает, что мы здесь должны были быть одни. Но я слышу... Этот аквапарк превратился еще и в лягушатник. А ты не знал? Там новый аттракцион. Лягушки, вон гуси. Спят. Слушай, меня это немножко смущает. Кто здесь? Кто здесь? Кто здесь? Я вас сейчас догоню. Охранник проснулся, надо бежать, только тихонько. Ты на каком языке со мной разговариваешь? Я не знаю. Бежим. Давай. Беги. Блин, ты так тихо босиком, что ли, ты пришла? Нет, у меня 2 больших пальца. Это протезы. Боже, ты мне нравишься все больше и больше. Я хоть хорошо сегодня не скреплю. А и такое может быть? Ничего, бежим, смотри, какой-то злой дядька бежит. Бум-бум-бум-бум-бум. Очень злой, с барабаном. Да, в аквапарке по ночам они с барабанами и ходят. Да ладно? Да, они, вот это один ритм, а когда они перейдут вот на следующий ритм, это значит смертельная опасность. Да, убегаем. О, смотри. Собака. Обычная собака. Это не обычная собака. Ты посмотри, что она делает. Это злая собака. Написано «злая собака». А, так у моей бабки была такая. 20 лет назад. Бабушка! Бабушка, проснись, не храпи. А где твоя любимая собака, бабушка? Ой, сыночек! Ой, она такая же старая, как и я, смотри! Она лежит! Мне кажется, что она ходит вокруг, но она лежит. Это я просто кружусь. Но еще фукает. Бабушка, ну собачка хорошая была. А давай я ее попробую оживить. Ой, внучок, не надо. Да, бабушка, я знаю, я учился. Я могу. Уже жива, видишь? Боже, я так боялась, что ты начнешь ему дыхание делать рот в рот. Я тоже. Но она ожила, смотри. Ковыляет, ну нормально. Старенькая же. Нынешнее время. У меня у бабки такая же была. Стрёмная штука. Фух. О, они включили сигнализацию.
Я эксперт по сигнализации. Я им лично предлагал поменять эту галимый. Что это такое? Боже, я бы не испугалась даже. Не, она, конечно, может быть страшная. Если начнется страшная сигнализация, это значит, что пипец полный. Но пока оно вот. Барабанщик бежит. За нами ни сюда, ни туда. Это страшное дело. Что делать? Боже, ты мой принц. Ты так можешь. Я знаю, что ты можешь быть сильным, когда хочешь. Это я когда очень хочу. Но сейчас не самое время. Может быть, сейчас. Ты хочешь, чтобы я, как Халк, вырос, стал крепким? Можешь? Оттолкни собаку. Оттолкни собаку. Ну, когда я дома тренировался, у меня хруст кость костей звучит. Но сейчас я научился это делать тихо. Опять собака. Ты что, на руках взяла? Она такая милая. Можно я ее поглажу? Она умерла. Еще бы! Ты ее держишь вверх ногами. А, извини. Ладно, сиди с собакой, я справлюсь с охранником. Эй, ты, иди сюда! Он упал, выпал из окна! Дорогая, он выпал из окна! Сам? А я знаю, чего это они прыгают из окна. Фух, о, котенок. Странно. Это охранник. Это страшное место. Что здесь происходит? Дорогая, надо бежать. Точно. А он уже начал скулить. Может, мне его покормить? Не надо, оставь эту собаку. Ладно. И мы так прервем наше свидание. Слушай, да мне уже эти 5 минут нашего свидания уже вот тут вот. Либо мы выходим, я тебя люблю всю жизнь, и либо не выходим, остаешься с собакой. Я ее очень быстро прибила. Я с тобой хочу. Милая, беги. И в это время звучит таинственная мелодия. Очень таинственная. Очень таинственная мелодия. Звукорежиссер не решил, что поставить. Она бежит. Я тебя жду, дорогая. Я бегу. Извини, что вместо музыки звучит эта херня. Для меня все равно, какая музыка. Главное, что есть ты.